Приветствую вас, дорогие подписчики и гости канала. Хорошего настроения, побольше позитивных возможностей. Узнаем, стучит, гремит и дверь откроет. Итак, что-то для вас очень хорошее. Так, смотрите, то, о чем вы собирали информация, которая для вас была необходима, дает вам возможность реализовать то, что давно планировали. Причем очень хорошо реализовать. Гремит это то, что вас терзало, за что вы переживали. Эти истории вы урегулируете, причем они материального аспекта и урегулируете максимально перспективно. Так, дверь открывает. Ну, тут какой-то скандальчик, конфликтик. Он заканчивается тем, что вы выходите победителем в этом конфликте, избавляетесь от того, что вас тяготило, и в конце концов еще имеете возможность воздействовать на кого-то.